годом! Я сегодня в шиншилле, в новом комплекте, как и предполагала, одеть к Новому году. С Новым годом, друзья! Счастья, здоровья, удачи! И крепкого здоровья, конечно же. Хотим развести костер. У нас сейчас минус 15. Мы зашли в парк. Вот Женечка хочет развести костер. Огонь. Тут много мелких веточек, как раз для этого. Так. Все, мороз трескучий, под ногами снег хрустит, трещит. Ты готовишь так? Загреешься сам. Да. Женя, много надо таких веточек для розжига? Это будет наш новогодний огонек. У нас с собой только зажигалка. Да. Даже в перчатке, да? Замерз газ. А, газ замерз. Посмотрим, как он раскорится. Ой, ура, огонь. Гори, гори, огонек. Гори, гори, огонек. Новогодний огонек. Мы сегодня первый день вышли из дома. Вот решили на обратном пути, уже вечереет, новогодний огонь разжечь. Огненная обезьянка и новогодний костер. Маленький, уютный. Уже горит. Женя уже горит. Как здорово. Вот так Женя разводит огонь. Быстро, да? Гори, гори, мой огонек, новогодний огонек. Класс. И дымок есть. О, все есть у нас тут. Классно. Такой огонек. Костер в парке. Что может быть лучше? Костер сегодня снимали на льду даже. Пошли более толстые веточки.
Романтика. Романтика настоящая. Такой шалашик. Классно. Вот что такое новогодний огонь. Вуаля. Вуаля! Женя сделала нам огонь новогодний. Вот какая я с огнем. Как здорово. Вы даже не представляете, как это здорово. Вот прямо пойду вокруг огня. Потому что это огненная обезьянка. Такой классный огонь. Прыгать через него мы, конечно, не будем. Смотрите, как классно, если дымит. Минус 14, а у нас здесь тепло. Хорошо. Ну, теперь сказку надо рассказать. Сказку рассказать? Да. Расскажу. Сказка такая. В год огненной обезьяны мы приготовили шикарный стол. Сходили посмотреть, почем опилки. Сегодня магазины закрыты. Вот такая сказка. Как могли быть закрыты магазины для животных, совершенно непонятно. Хотели узнать, почем опилки для копчения. Вот такие мы, ребята. Жень, прям тепло, так хорошо. Конечно. Настоящий новогодний огонь. Вот так вот, ребята. Так мы Теперь Женечка расскажет сказку. Расскажи, Женя, сказку. Сейчас быстро согреешься. Я согрелась очень быстро. Классно, да? Новогодний огонь. Скажи, как греет. Да рядом с ним тепло. Да, Отойти уже начинаешь. да. Приход, это здесь уже. Алла зажигает. Что ж ты сейчас сделал такое? Пролет. Как здорово, боже ты мой. Новогодний огонек. Вот что такое новогодний огонек. Женя быстро умеет костер разжечь. Вот так, на морозе, на минус 15. Сейчас, наверное, уже минус 16, минус 17. Я не думаю. Боже, как здорово. Понимаешь? Да.
красота. Да, можно бесконечно смотреть на огонь, текущую воду и на то, как работает другой человек. Да. Пока-пока.